так видно, пинды. Всем здорово, ребята, с вами, как всегда, я Ник, и сегодня выйдет топовое видео. Да, где мы зажигаем костер в лесу. И вы узнаете, получилось ли у нас это сделать или нет. Вот. Это интереснейшее видео. Там даже пришлось побегать в прямом смысле. Ну, мы, короче, там все закупили. Ну, не буду спойлерить, просто смотрите. Не перематывайте. Я очень старался и в монтаже, и в съемке. Ну, короче, вам это видео должно понравиться. А еще подпишись, пожалуйста, на канал. Поставь лайк, я буду очень рад. Вот, ну, он выглядит вот так. Наверное, вы знаете. Все уже, да? Синенький. Ну, ладно, не будем без этого. Так, шуточка. Ну, а теперь, ну, ребята, погнали к просмотру. Не буду вас отвлекать вообще по видео. Просто будете смотреть и кайфовать там. Берите чаечек, наливайте. Там попкорн кушайте, что угодно. И все. Ну, а теперь погнали к просмотру. Ой, а кто это? Кто это идет? Я только к концу, я что-то знал, только начало записал, уже ты. Нахера уже сейчас. Да просто здорово всем. Ну, вот так вот идем, так вот. Идем костер делать. Вот туда. Короче, встретимся уже ближе к месту. Ищем рожик. Кстати. А где он вообще? А где он? Как раз снимали, мы вообще бы. Я помню, как я. Стой, а где мы можем найти его? Потом. А мы без него ничего не сделаем. Купим потом, типа. А где он находится? Обычно где он находится? Стой, подожди. Ну тут, вот типа тут. Да я тоже. Он придется, наверное. Оба-на. Коврик. Вот, Нет, вообще не видно. А, что нам нужно так взять еще? Нужно, наверное, ничего даже больше тут не нужно. Попить. Снимаешь. Ты когда так снимаешь, как узнал? У тебя получается вот так. Я знаю. Тут ничего нету. А что? Нет, два звука. Да. Ну, я вот это. Можно? Да, можно Байкал. Вот так вот купить. Я бы... О, ну, в принципе, ну хотя бы, ну, в принципе, а нафига нам много-то? Здесь Байкал? Да, вот. А, ну, Го Байкал. Вингл дорогие же. Так что, ну что тогда возьмем? Да и что-нибудь, чтобы на нас брать. Ну, я думаю, ну, Мне кажется, самым нравится как-то вот это. погнали. А, здесь серьезный лук. Я лук погашен. Ну, почему? Ну, ладно, крабика возьмем. Всё, Потанцуем крабик. крабика потом. А, ну все? Отменные с говядиной. Видишь? А, так нам же рожек нужен. Потом его купим. Да. А тогда ты первый. Потом поглядим. А, ну нам хватит. Нам хватит. Ой, я знаю. Хлеб, красиво стоит. Все бабки растерял, вообще жесть. Ладно, все, чапаем. Вот чапотеку. На автобусе едем. Все, потом включимся. Нам еще дофига нужно.
Мы заходим в магазин. Сейчас будем покупать розжиг. Значит, мы не найдем. О! 45. 45. Берем. Стоп. Деньги считай. Я буду гасить деньги. Возьми. Бери. Так, как просто. Мы вас не снимаем. Это снимать? Да. Меня не снимают. Не, мы снимаем. Если вдруг попадете, я просто домой. Окей. До свидания. Мы спички не взяли. Классно. Так, ну что тут есть? Спички формата 1 рубль. Нема. О, брикеты для розыгрыша. Взял. Я забыл. Ну, не нашел. Все. ГГ. Да так просто. Видео. Ага. Подписывайтесь. Короче, ребята, мы нашли место, но тут такая жесть просто. Мы так трудно сюда доходить. Ну здесь, да, вы видите, снег. Снег, ну, мало, да? Но вы не представляете. Вот затем, там вы не представляете, как вот через это все вот выбираться. Да, это вообще жесть. Не столько раз. Вот из-за этого палкой по хлеболу и прилетело. Где тоже. Ну ладно, короче, я вот думаю, здесь самое идеальное место. Ух, нифига себе! Нифига себе! Чекай! Вообще круто. Посмотрите, вот сравните с ним. Это типа иглу. Не надо ломать, дебил. Тебя все захейтят. Пойти можно было. Я сейчас ссылку на его канал я оставлю в описании. Подписывайтесь тоже. Ну так сделать. баран. Там сделать. Ну что там сделать вообще не видно будет. Там не нужно. Потому что Там дымить будет. Там все загорит нафиг. Ну ладно, мы, короче, приступаем к подготовке, наберем дров чуть-чуть. И уже встретимся через... Ну, вы увидите меня через несколько секунд. Ну, а мы вас увидим только через час. Ну ладно, погнали. Оба, пацаны. Так, и смотрите. Ну вот костер уже типа, ну, готов. Ну смотрите, мы так поломали веточек сухих. Если что, сухих мы живые деревни не ломали. Да. Видите, они прям сухие, реально сухие. Мгм. Ну типа, я шарю, все есть. Но сейчас мы газеток подложим. Ну и короче, как мы будем зажигать. Встретимся. Еще я сейчас, мы с ним еще. Мы с ним еще чуть-чуть поищем веток всяких. Ой, я не на вас смотрел. Ну ладно, ну а теперь погнали. Ну блин. Пацаны, короче, произошла такая жесть. Короче, стой, тихо, пожалуйста, помолчи. Короче, знаете, что произошло? Мы уже все полили розжигом, хотели начинать запись. Такая жопа. Идет человек. Бля, мы так обкакались, но я по-другому. Ну, короче, мы начали просто бежать. Вы видите, даже по отдышке. Вместе бежали, это такая жесть. Пацаны, ну ладно, мы сейчас вернемся, мы продолжим все это делать. Ну, я думаю, мы зря все равно убежали, потому что мы ничего не начали, ничего. Так, все равно мы уже полили. Ну, полили, может, так захотелось нам. Поставили. Это моча был. Ну ладно, пацаны, погнали, мы обратно идем. Обходом. Аккуратненько. Обходом идем. Рожика половина осталась, видите. Ну ничего, надеюсь сейчас. Ну вот что ему там надо было делать? Как он смог? Понимаете, там тропинка вообще такая. Там вообще очень даже трудно пройти. Ой, пацаны, камера разряжается. У тебя сколько, один? Да. Я тоже один. Ладно, давайте. Мы Давай. там сейчас с вами на месте. Пацаны, опять дичь. Не представляете, мы бежали, вот поэтому там глубоко очень было. Вот, посмотрите на мои ноги просто, посмотрите, вот.
Он тоже очень устал. Там опять этот мужик просто, я не знаю, что ему надо было. Он просто... как будто еще был какой-то рабочий, по-моему, не дед, который тоже интересовался, мужик, которому как будто хотелось нас просто поймать. Но он за нами что-то не побежал, не понимаю почему. Это хорошо, вот потому что вы не представляете, как мы ноги тряслись, вообще жесть. Не, мне не ноги, меня, короче, в этот момент... И дыхалка. Ушло. Прям капец, я уже не знаю, как к этому месту подошли. Я не знаю, Мы может не подходим, получится видос. И видим, мужик прям... Но мы его все равно, выложим. Прикол в том, что я смотрю, вижу мужик... Жаль, что кадров не было, ребят, сорян. Смотри, я Это смотрю все на... правда. Смотрите, я смотрю на костер, потом смотрю взглядом таким мелким туда, чтобы не это, и вижу, он просто идет на Причем нас. мы взяли и потеряли И ролик. главное, может быть, сейчас мы можем в идеале сейчас пойти туда, все снимать. Бля, честно, мне страшно. Но реально очень страшно. Вот прям пипец. Вот вы нас поймите наши эмоции, когда мы не хотим это, все-таки это штраф. Потому что нельзя типа делать это. Мы просто Вот, и решили это для реально вас, для даже контента страшно, да. делать. Мы сейчас, блин, я думаю, сейчас вернуться все-таки. Если что, видеосъемка будет, это если что. Съемка, пофигу на камеру. Мы пока что ничего не сделали. Да. Лучше с камерой, я тебе говорю, потому что она удобнее держать. С телефона ты просрёшь. Да, погнали. Вот сюда надо выйти. Да, ну ладно, сейчас мы пойдем. Ребят, если мы сейчас, наверное, жить ничего не будем, а то опять этот мужик. Жечь не будем, главное соберем то, что на чем у нас есть печатка. Мы сейчас, если что... Снег спрячем. Нет, мы заберем все с собой. И вот смотрите, если, надеюсь, там все будет. Пацаны, поддержите, пожалуйста. Просто напишите комментарий. Просто как вы про это думаете. Просто, если вам понравилось это видео, пацаны, испытайте просто наши эмоции. Что мы сосисок не взяли. Хорошо, что мы вообще ничего не взяли почти. Мы взяли чипсы, Байкал. Все. Вот и все. Ладно, мы сейчас идем. Если что, камера будет включена. Не будет включена, типа. Мы сразу же включим камеру, покажем и будем бежать прямо при вас. Это очень страшно, вы не представляете. Но мы постараемся снять для вас эти кадры. Вы не представляете, на что мы идем. Не как какой-то А4, который постанову всякие снимать. Смотрите, Все, мы идем. Пацаны! Он вышел. Очень страшно. Очень. Я успел, слава богу, включить. Пацаны, это не постанова. Честно. Фух. Но все-таки не будем идти. Я не знаю, что ему надо. Все. Мы не хотим. Или сейчас чуть-чуть подождем и попробуем. Все. Мне тоже. Пацаны, ну боже мой. За это лайк вообще прожать. Это обязательно. И подписку. Блядь. Просто ходить. Надеюсь, это видео. Ну что за мужик гребаный, блин. Лайки. Но он за нами не бежит, мне кажется, он нам не нужен. Он нам не нужен. По мне. Мне кажется, мы просто... Ну, короче, пацаны, такая жесть. Мы сейчас все-таки попробуем. Все равно. Мы, если что, будем... Ой, у меня на нуле, пацаны. Ну все, ребята. Короче, мы пока что только смотрим. Вот он зумит чуть-чуть. Я снимаю на камеру. Вот. Максимум. Он снимает пока что. Вот смотрите, там мы увидели этого чела, но он пошел вправо. Чел, он там. Да, покажи. Вот он там ходит. Вот он, вот там, вот он. Сука, он нам еще махает. Не махает. Он на нас смотрит. Сука, там кто-то еще чекает. Все, мы бежим. Все. Похуй за все. Если вдруг мат будет проскакивать с этого, это настолько жесть. Все, пацаны, мы уходим. Мы сейчас пойдем. На всякий случай камера будет наготове. Если что, мы снимаем. Но в принципе мы же... Чего мы боимся, правда? Мы боимся того, что нам нас может. На всякий случай, потому что сейчас мы в лесу, это раз. И он может что угодно с нами сделать. Мы не знаем, что у него в мозгу. Может быть, он вообще... ну, типа, не в том смысле, прям такой, как-то шизик, псих, который, ну, типа у него свавка есть. Вот кто это вот? Вот, блядь, это не дерево. Где? Невозможно. Дерево. Сука, да, там дорога.
Блять, такие все деревья на него похожи. Блядь, Очень похоже, так как у него темная куртка, бля. Как же плохо то, что мы все это не засняли. Извините, но это не постанова. Если у нас сейчас ничего не получится, мы это видео все равно выложим. И не надо на нас там ничего делать. Если соберет дизлайки, я пойму то, что мы типа не засняли, некоторые могут понять то, что это постанова. Ну, короче, пишите, что хотите. И, короче, и смотрите, будет вторая часть, 100%. Пацаны. И мы уедем уже далеко в жопу. Блядь, Вот, мы, если что, мы сделаем вторую часть, и мы уже уедем далеко, где нас уже никто не найдет. И все получится, зашибись. Мы даже купим что-то похавать, сделаем как бы пикник. Ну все, вообще а теперь намного погнали. лучше. Люди, идем сейчас аккуратно, очень тихо, погнали. Идем, 2 заряда у меня было. Он явно за нами шел. Он не мог здесь гулять. Так он даже бы увидел, мы так-то ничего не сделали, идем просто не ссым. Погнали быстрее, я тебе говорю, камера разряется и все, капут. Просто идем аккуратненько сейчас. Очень страшно, да, очень страшно. Но так-то он нам ничего не имеет права сделать. Вот там иглу. Погнали. А, вот иглу наша, точно. Все. Все, пацаны, камера садится. Сейчас быстрее вам покажу. Давай ты быстрее первый, у тебя камера садится. Быстрее, давай. Хух, никого нет. Иди быстрее. Все осталось. Все осталось. Слава богу. Как же мы пересрались. Хух. Ребят, вот он костер, слава богу, все, блядь, как я рада. Хух. Ну, костра сегодня. А, почему? Сейчас ищем рожек, на всякий случай. Идем и ищем рожек, туда идем, потому что там на всякий случай будет безопаснее. Пацаны, камера у меня. О, он ничего не забрал, все, он ничего не сделает нам. А давайте, пацаны, сделаем так. Мы сейчас просто зажжем костер и все. И потушим его сразу, очень хочется. Ну, а то ради чего мы сюда шли. Только это будет записывать. Ты уже запишешь и скинешь мне файл, короче. И все, это самое важное будет. Ладно, давай. Все, я закрываю. Ну а теперь жгем костер. Вот я сейчас хочу. Пожгем. Так пожгем, го пожгем. Если что, мы просто грелись, ничего не будет. Тут, кстати, никак уже нас не запалит, ничего не будет. Камера, видео, все не будет. Пахнет. И главное, ты за огнем не висит. Блять! Нет, стоп. Короче, пацаны, смотрите. Тут такая жизнь была. Мужик, мы, короче, пришли именно туда, ну, через минут, реально, через минут 30 примерно, да, пошли и пришли, там уже никого не было, к счастью. Мы там, короче,
Обязательно подписывайтесь на мой канал. Я вам буду очень благодарен. Подписывайтесь на его канал. Ага. Ой, ни хера не видно, кажется. Да ладно. Ну ладно. Есть очень офигенная идея получить миллион.